But no conclusion. Но мы не пришли к выводу. So let me take a few minutes to give you some conclusions. Поэтому давайте пару минут уделим для того, чтобы сделать выводы. We started by saying that it is important to know the writer in order to understand his writings. Мы начали с того, что важно знать автора для того, чтобы понять, что же он писал, понять его труды. No, important to know the place, the time. Важно знать место, время. And his background. И также его историю, его биографию. So we spent a lot of time on the background of Paul. Поэтому очень много времени мы уделили биографии Павла. But I also gave you some small keys to understand Paul. Также я дал вам некоторые ключи в том, чтобы понять Павла. And I want you to remember these keys. Я хочу, чтобы вы помнили эти ключи. The first key is paying attention to the pronouns. Первый ключ — это обращать внимание на местоимения. Yeah. It's important to pay attention to the pronouns. Очень важно обращать внимание на местоимения. When Paul speaks about we, когда Павел говорит о нас, ours, нашим, наш, yeah, it's talking about the Jewish believers. То он говорит о верующих евреях. When he's talking about you, когда он говорит о вас, вы. He's talking about the non-Jewish believers. Он говорит о верующих неевреях. Yeah. We are all one in the body. И мы одно целое в теле. Men and women, Jews and non-Jews. Женщины, мужчины, евреи, неевреи. But no. Each one has a different history. У каждого есть определенная история. And that history also gives us different obligations. И также в зависимости от этой истории на нас накладываются разные обязательства. Just like men and women are equal. Так же как мужчина и женщина равны. There are different obligations on each one. То на каждом возложена разная обязанность, разная ответственность. And there are things that are permitted and there are things that are not permitted between men and women. Также есть некоторые вещи разрешенные или неразрешенные между женщинами и мужчинами. And the same thing is true between Jews and non-Jews. То же самое относится к евреям и неевреям. It's not a question of value of the person. Это не вопрос ценности личности, ценности человека. All of us are valuable. Все мы ценны. The same way. Таким же образом. Just like men and women. Так же, как мужчины и женщины. The same is with Jews and non-Jews. Тоже евреи и неевреи. We all have the same value before God. Всех у нас одинаковая ценность перед Богом. We are all children of the same Father. Все мы дети одного и того же Отца. And therefore we are equal. Потому мы равны. But with different callings. Но у нас есть разные призвания. Yeah. That's paying attention to the pronouns. И вот в чем заключается сущность, обращать внимание на местоимения. The second thing that I gave you as a key. Второй ключ, который я дал вам. Is to remember. Это помнить. That Paul's main opponents. Что основные оппоненты Павла. Were non-Jews who converted to Judaism. Были не евреи, обратившиеся в иудаизм. Yeah. They converted to Judaism. Они обратились в иудаизм. And they became the enemies of the apostle Paul. Стали врагами апостола Павла. What did they accuse the apostle Paul? Чем они обвиняли апостола Павла? First, that he's not an apostle. Во-первых, то, что он не апостол. And you notice that in all his letters he defends his position as an apostle. И знаете, что во всех своих посланиях он защищает свое положение апостола. In every one of his letters. В каждом из своих посланий. He is defending his position by three main points. Он защищает свое апостольство в трех таких основных пунктах. Point number one. Первый пункт. Is nobody made him an apostle. God made him an apostle. Никто из людей не сделал его апостолом. Бог его призвал. Directly. Бог напрямую сделал его апостолом. Without permission from the other apostles. Без разрешения от других апостолов. He doesn't need the permission of the other apostles. Ему не нужно разрешение других апостолов. The second point that he brings. Второй пункт.
is that he did see Yeshua after the resurrection. То, что он видел Иешуа после воскресения. On the road to Damascus, Yeshua himself appeared to him. По дороге в Дамаск Иешуа сам явился ему. And the third point. И третий пункт. Is that he has the authority. То, что у него есть власть. Of the apostles. Над апостолами. And he shows that point in several different ways. Он показывает это различными способами. In the first place, he says, "I even corrected Peter in Galatians chapter 2." В Галатам второй главе он говорит, что я даже Петра исправлял. The second. Второе. Is when I go to Jerusalem, everybody of the apostles accepts me and shakes my hand. Он говорит, когда я иду в Иерусалим, все апостолы принимают меня и даже руку пожимают. I have no criticism from the main apostles. Никак меня главные апостолы не критикуют. So those are the main points that Paul. Это основные слова, которые он говорит. The third point is to remember that he is a rabbi. Также третье, нужно помнить, что он есть раввин. He's a rabbi. Он раввин. And he writes like a rabbi. И он пишет так, как раввин. And he's not writing like a Lutheran Protestant priest. Он не пишет так, как лютеранский священник. And when we read him, когда мы читаем Павла, we need to keep that in mind. Нужно это помнить. There is internal logic. Есть внутренняя логика. In what he says. В том, что он говорит. And that brings me to today's topic. И это привело меня к сегодняшней теме. Today's topic is the topic of hermeneutics. Сегодняшняя тема это герменевтика. Hermeneutics is the science of understanding what you read. Герменевтика это наука понимания того, что вы читаете. Doesn't make difference if you read poetry. Независимо от того, читаете ли вы поэзию. Or if you read newspaper. Или вы читаете газету. You need to understand what you read. Вы должны понимать, что вы читаете. Because in every text. Потому что в каждом тексте. There is more than one level of understanding. Есть несколько уровней понимания. Do you understand what I'm saying? Вы понимаете, о чем я говорю? In every text. В каждом тексте. There are the words that you read. Есть те слова, которые вы читаете. And then there is between the words. Можно потом между строками вы читаете, видите что-то. Things that are not written. Что-то, о чем не написано. But are included. Но уже что включено by the writer. Самим автором. Each type of text и любой вид текста has a different unwritten language behind it. В любом виде текста есть всегда такое незаписанные слова или незаписанный язык в нем. And there are associations. И также существуют ассоциации in the text, в тексте. That only people that know the writer and know the culture and know the history ассоциации, которые of the language могут can understand it. Могут понять только те люди, которые знают культуру, знают историю, знают автора текста. Они могут понять эти ассоциации. If I'm in Israel or in United States, если я в Израиле или в Соединенных Штатах, and I say I went to the store to buy a bazooka. Я говорю, я пошел в магазин купить базуку. What did I go to buy? Что же я пошел купить? Do you know what a bazooka is? Знаете, что такое базука? Оружие. And in America, what is a bazooka? А в Америке что такое базука? It's chewing gum. Это жвачка такая название. Yeah. Very famous chewing gum is called bazooka. Очень известная жевательная резинка под названием базука. But if you don't know the culture in America, но если вы не знаете культуру американскую, in the 50s and 60s especially, особенно 50-х, 60-х годов, then you will think I went to buy weapons. Тогда вы подумаете, что я пошел купить оружие, ружье.
There is many such things that are connected to time and space, and language is connected to time and space. Есть много таких примеров, когда язык сам в принципе привязан к месту и к времени. Right? Да. I mean, I have a great love for the songs that I heard when I was a child. И у меня большая любовь к тем песням, которые я слышал еще когда был маленьким. And I can say to my good old Israeli friends from my age. И я могу сказать моему хорошему другу израильтянину моего возраста. I heard this wonderful, wonderful rendition of Katyusha. Я услышал это замечательное как бы ремикс с песни Катюша. I didn't say песни. И я не сказал песни. How did you know that it was a song? Как вы знаете, что это песня? Maybe it was just another woman called Katyusha. Может быть, это просто другая женщина, которую зовут Катюша. But in your culture. Но в вашей культуре. Yeah. It's a song. Это песня. If somebody doesn't know your culture. Если кто-то не знает вашей культуры. He cannot understand whether I spoke to a woman called Katyusha. Он не поймёт, то ли I heard a woman called Katyusha, or I had a telephone call from Katyusha. Сказала женщине Катюша, то ли я поговорил с женщиной Катюша, то ли она позвонила мне Катюша. Only the people who know the culture. Только люди, знающие культуру. Can understand that it's probably a song. Поймут, что, наверное, это песня. А? Yeah. In 1981. В 81 году. At 11 o'clock at night. В 11 часов ночи. In January. В январе это было. I got a phone call. Мне позвонили. From my first cousin. От мне позвонил мой двоюродный брат. And he called me from Bulgaria. Из Болгарии он мне звонил. And he said, Joseph, this next month is my birthday. И он сказал, Иосиф, следующий месяц будет мое день рождения. And I would like for us to celebrate my birthday. И я хочу, чтобы мы отпраздновали мое день рождения. And I'd like to take to go to a very special restaurant called La Casa Italiana. Я бы хотел пойти в такой особенный ресторан, называется La Casa Italiana. And we can eat spaghetti. И мы там покушаем спагетти. But if you don't like La Casa Italiana, we can go to a Greek restaurant. Если вам не нравится, тебе не нравится La Casa Italiana, мы пойдем в греческий ресторан. And we can eat some good souvlaki. И покушаем там хорошие суфлаки. And what are you going to bring me as a gift? И что ты привезешь мне в качестве подарка? Какой-то подарок? You know, I would really like either a plastic model airplane. Or a model of a ship. Я бы хотела такой модель пластикового самолета либо модель пластикового корабля получить в подарок. I said very well, thank you. I will be very happy to celebrate your birthday. Я сказала хорошо, я буду очень счастлив отпраздновать твой день рождения. What was he talking about? О чем он говорил? Can you understand what he's talking about? Вы можете понять, о чем он говорил? What do you think he's talking about? Как вы думаете, о чем он говорил? Huh? No. He was in Bulgaria. Он был в Болгарии. And his birthday is not in February. И его день рождения не в феврале. His birthday is in October. В октябре его день рождения. And he needed to escape Bulgaria, to get out of Bulgaria. Ему нужно было бежать из Болгарии. Yeah. He was a lawyer. Он был адвокатом. And he spoke too much. И он слишком много говорил. Too much politics. Слишком много политики. And the KGB was looking for him. КГБ его искало. And he wanted to get out of Bulgaria. Он хотел выбраться из Болгарии. Yeah. That's right. That's right. Да, правильно. But you could never know it, and the KGB didn't catch it because they didn't know. Но КГБ так the person. Никогда бы это не поняло, потому что они не знали человека.
And his character. И его характер. And when is his birthday. И когда его день рождения. And so if you just take the words at face value, если вы только воспринимаете слова по поверхностно, you can understand something, то вы что-то поймете. But you will never understand what the writer originally intended. Но никогда не поймете, что вообще на самом деле имел в виду автор. And all languages have words. И во всех языках есть слова. But also have idioms. Но также есть идиомы. Yeah. And an idiom is a set of words that doesn't mean what it says, it means something else. Идиома — это набор слов, предложения, которые не означают напрямую, что это говорит. I don't know Russian. Что-то другое указывает. Я не знаю, как в русском. I don't know Russian idioms. Я не знаю русских идиом. I know many American idioms. Я знаю многих американские идиомы. For example, if I say you are driving me nuts. И если я скажу, например, такая фраза: ты делаешь из меня орешки. Yeah. What does it mean? Что это значит? It means you're making me crazy. Ты меня делаешь сумасшедшим. Yeah. Это означает. Или же ты меня раздражаешь. But this is in an American idiom. Но это идиома американская. Yeah. In Hebrew we say Хавала лазман. It's a pity over the time. Это на иврите такая идиома — жалость у времени. Yeah. And everybody understands the words. Все понимают, что это значит. But they don't know what it means. Но не знают, что это значит. It means you are wasting your time. Это значит, вы тратите попусту время. Yeah. Or the same phrase could mean it is absolutely wonderful. Или эта же самая фраза может означать: это очень чудесно. And depends on the context. Это зависит от контекста, в котором это сказано. So, language is not so simple. Поэтому язык не настолько прост. And it's very interesting that Yeshua taught in parables. Интересно, что Иешуа учил притчами. And parables are secrets. Притчи — это секреты. They're idiomatic secrets. Идиоматические секреты. That's what Yeshua said. If you open your Bible. Иешуа сказал так: если вы откроете Библию. In Matthew 13. Матфея 13 главе. Read verse 10 and 11. Стихи 10-11. И приступившие ученики сказали ему: для чего притчами говоришь им? Он сказал им ответ: для того, что вам дано знать тайны Царства Небесного, а им не дано. Yeah. So there is secrets. Поэтому это тайна, есть secrets of the kingdom. Тайны Царства, секреты Царства. And some people are supposed to know those secrets and understand them. Некоторые люди должны знать эти тайны и понимать их. And other people, even if they hear it, а другие люди, даже если они услышат это, they are not supposed to understand it. Они не должны этого понять. So what Yeshua said. Вот что Иешуа говорил. And all of his parables are political. И все его притчи политические. They're not spiritual. Они не духовные. They're all politics. Это все политика. Why? Почему? Because he's teaching about the kingdom. Потому что он учит о царстве. All the parables, there's not one parable about the church. И нет ни одной из притч, которая бы говорила о церкви. All the parables are about kingdom. Все притчи о царстве. And a kingdom is a political entity. А царство — это политическая сущность. Yeah. They are not church. Это не церковь. Church and kingdom are not the same. Царство и церковь — это разные вещи. Because the church was born in Pentecost. Потому что церковь родилась в день Пятидесятницы. And the kingdom already existed in the times of Abraham. А царство Божье существовало даже уже в современные времена Авраама. If you look kingdom in the Old Testament. Если вы посмотрите на Царство Божие в Ветхом Завете, in a concordance, по
в симфонии, если вы... You will be surprised how many times the kingdom of God is mentioned. То вы удивитесь, насколько много раз упоминается Царство Божие. And how many times God is called King of Kings and Lord of Lords and the Lord reigns forever and ever. It's all from the Old Testament. И как часто в Ветхом Завете говорится: Царь царей, Господь Господь, Царь царствует вовеки. Все это в Ветхом Завете уже есть. So the kingdom was existing thousands of years before Pentecost. Поэтому Царство Божие существовало за тысячи лет до Пятидесятницы. So the church is one thing, the kingdom is something else. Поэтому царство и церковь — это разные вещи. It is Constantine in the 4th century. И Константин в 4 веке. Who identified the church with the kingdom as one. Который объединил оба понятия в одно: церковь и царство небесное. And in the kingdom, not everybody that is in the kingdom is as a believer. И в царстве не всякий верующий. It's hard for us to understand. Либо же не всякий, кто в Царстве Божьем, является верующим. Это трудно для нас понять. There are people who are in the kingdom. Есть некоторые люди в Царстве, who are serving the king, которые служат царю, who are not believers, are not going to be saved. Которые неверующие, которые не будут спасены. Pagans. Язычники. Like Cyrus, the king of Persia. Как Кир, персидский царь. Who's called the Messiah, the anointed one of God. Его назвали Мессия, он назван Мессией, помазанником Бога. He's anointed, but he's pagan, he's idolater. Он помазанник, но он в то же самое время язычник и идолопоклонник. These are hard things for Christians to understand. Это трудно понять для христиан, это трудные вещи. But all the parables of Yeshua are secrets. Every parable has a secret in it. Ишуа — это тайны. В каждой из притч есть тайна. Let me give you an example. Хочу привести пример вам. Matthew 13. Матфея 13 глава. Read verse 33. Стих 33. 13:33. Иной притчи сказал им: Царство Небесное подобно закваске, которую женщина, взявшая, положила в 3 меры муки, доколе не вскисло все. Okay. Is there a secret in there? Есть ли там какая-то тайна? It's a very simple story. Это очень простая история. Yeah. What's the secret? А в чем же тайна? What's the kingdom of God like? A woman who put leaven inside a lump. Ну, это как женщина, которая берет закваску и ложит в муку. Women, you bake. Женщины, вы печете. What's the secret? В чем тайна? Yeah. But how does the work? How does it work? Как это все действует? Как это все получается? How does the kvass work? Как квас работает? Закваска. Quietly. Тихо. Secretly. Тайно. From inside. Изнутри. Yeah. Происходит. It's a revolution. Quiet revolution. Это революция. Почему это революция? Slowly, slowly, медленно, if you're quiet, медленно и тихо, and you work from inside, и вы изнутри работаете, you can change the whole picture. Вы можете всю картину изменить. Remember, Israel was under Roman occupation. Помните, когда Израиль был под римской оккупацией? Yeah. It's a political statement, a revolutionary statement. Это политическое заявление, революционное заявление. Yeah. Under the circumstance in which Israel was found at that period. И в тех обстоятельствах, когда Израиль в то время еще находился. Yeah. To say to the group of his disciples, the kingdom of his God is like a woman who put leaven inside the lamp. Сама эта фраза, что царство подобно женщине, ставящей закваску в тесто, в муку. Then it means you work quietly from inside and slowly, slowly take over this whole system. Это называется другими словами: вы тихо изнутри работаете и постепенно захватываете всю эту систему, медленно, тихо. I was in Sofia in 1970, the first time in my life that I was in Sofia after I was born there. Впервые в 70-м году я был в Софии. It was the time of Brezhnev. Это было время Брежнева.
It was very, very difficult political time in Bulgaria. Это было очень-очень тяжелое политическое время в Болгарии. And I was going downtown Sofia with my mother and with my wife. И я поехал в Софию с моей мамой и женой. And with my cousin. И с моим двоюродным братом. Who was in high school at that time. Который в то время учился в школе. And we saw a crazy man. И мы увидели одного сумасшедшего человека. Dressed like crazy. Одетый как сумасшедший. Dancing in the street. И он танцевал на улице. And many people were watching him. И многие люди наблюдали за ним. And he was screaming. И он кричал. And he was saying, "The dam is getting full of water." The dam, you know what a dam? Он кричал, что дамба наполняется водой, переполняется. And it's getting fuller and fuller. И все больше и больше воды за дамбы как бы поднимается. And one day the dam will break and all the water would flow freely. И в один день дамба прорвется и вся вода потечет. And he was laughing and dancing. И он смеялся, танцевал. The police was standing right there. И полиция там стояла рядом. And they said, "Ah, he's crazy. Don't pay attention to him." Говорили, да, он сумасшедший, не обращайте на него внимания. But many people immediately understood what he was saying. Но многие люди сразу же поняли, что он говорит. He was saying the day will come soon where communism is going to break the dam and the water will flow freely. И он другим There's словом only so much pressure that the people can take. Говорил, что скоро это давление коммунистическое закончится и как бы прорвется, и потому что уже больше If не, he said the same идти. Thing in plain words, если бы он сказал вот этот факт простыми словами, he would go to jail. То его посадили бы в тюрьму. Yeah. It would be a terrible mistake. Это была бы ужасная ошибка. Yeah. He would disappear. Он бы исчез. But because he acted like crazy, но потому что он вел себя как сумасшедший, and because he said things that are in parables, и потому что он говорил притчей, the police said, "Oh, don't pay any attention to him." Полиция только сказала, да, не обращайте на него внимания. But those that needed to understand understood it. А те, которые должны были понять, поняли. Yeah. Same thing is with Yeshua. То же самое с Иешуа. Look at verse 31 in the same chapter. Read verse 31 and 32. В той же главе 31 стих. Иную притчу предложил он им, говоря: Царство небесное подобно зерну горчичному, которое человек взял и посеял на поле своем, которое, хотя меньше всех семян, но когда вырастет, бывает больше всех злаков и становится деревом, так что прилетают птицы небесные и укрываются в ветвях его. What is Yeshua talking about? О чем Иешуа говорит? Very similar to the verse 33. Очень похоже, подобно к 33 стиху. But is Yeshua an idiot? Но разве Иешуа идиот? Is he ignorant? Или же он такой необразованный, неученый? Because the mustard seed is not very small; it's a very big seed. Потому что горчичное зерно не очень маленькое, это большое зерно. It's certainly not the smallest seed of the plants in the field. И конечно, не самое маленькое зерно для того, чтобы засаживать поле. Many seeds are much smaller. Есть другие зерна в природе существуют, которые намного меньше, чем горчичное зерно. So how could Yeshua say that the mustard seed is the smallest of all? Поэтому почему Иешуа сказал, что горчичное зерно самое маленькое? He didn't know about plants. Он что, не знал растения? Ботанику не знал? Have you seen a mustard seed? Вы видели горчичное зерно? You haven't seen a mustard seed. Вы видели зерно? Small round. Yeah, it's small round. It's not very small. Маленькое, но не очень маленькое. Do you know what mak is? Знаете, что такое мак? No, mak is much smaller than mustard seed. Маковое зернышко намного меньше, чем горчичное. Is, huh?
То же семя, many, many seeds. И многие семена. The seed of a grass is maybe, you know, 100 times smaller than mustard. И семя вообще травы, оно в десятки раз. The seed of mint, меньше. The seed of cumin, the seed of is all much smaller. Семена мяты, семена других растений намного so, меньше. So what Yeshua didn't know that mustard seed is not so small. Потому что Иешуа не знал, что горчичное зерно не самое маленькое. And he says that the mustard seed is the smallest of all the seeds. И он говорит, что горчичное зерно самое маленькое из всех семян. He must be totally ignorant of farming. Наверное, он вообще понятия не имел никакого в сельском хозяйстве. And certainly mustard plant is not very tall. It's only, you know, this tall, about a meter tall, the most. И знаете, что тоже горчица, когда она вырастает, она максимум достигает метра. So how could he say that the plant will grow so big that all the birds of the air will come and build their nest on it? Поэтому как же он такое сказал? Прилетят все птицы, еще гнезда совьют на этом растении. Even if a small bird builds a nest on the mustard seed, the mustard will fall down to the ground. Даже если самая маленькая птичка свьет гнездо на горчичном растении, то оно упадет вместе с этим гнездом. What is the significance of mustard seed in your mind when we say mustard seed? Когда я говорю горчичное зерно, то что, какую ассоциацию у вас вызывает это понятие? In Christian thinking, what is mustard seed? В христианском мышлении, что такое горчичное зерно? Ну what? Что это? Вера, сказал человек. Yeah, вера. Why? Почему? Why is mustard seed faith? Почему горчичное зерно вера? А? Потому что маленькое. Yeah. Yeshua говорил, вера как горчичное зерно, but it's not because it's small. Но это не из-за того, что оно маленькое. No, it's because it's sharp, it's bitter. Потому что зерно горькое, горькое, оно не сладкое. Yeah. Mustard seed is not sweet. Горчичное зерно не сладкое. Right? Да. Maybe that's what Yeshua meant. Может быть, вот это имел в виду Иешуа. Not because it's small. Не из-за того, что оно маленькое. But because it's sharp. Но потому что оно такое остренькое, yeah. Горькое. Not pleasant. Неприятное. Maybe Yeshua was teaching us that if we have faith that is not pleasant, that is sharp, that is pushy, that is aggressive. Может быть, он говорит о нашей вере, которая такое острое, острое или же горькое, неприятное, агрессивное. Maybe that's what we should be. Может быть, вот этим, таким мы должны быть. Maybe our faith should be such faith that is sharp, spicy. Может быть, наша вера должна быть такой. Приправленная, можно сказать, острой. What is the word seed in the Bible? When if you open a concordance. Если вы откроете симфонию. And you find out what is the major use of the word seed. И найдете использование слова семя в Библии. Как его используют в основном? 90% of the time that the word seed is used in the Bible, what is it used for? 90% когда используется слово семя в Библии, для чего его используют? Is it, Народ. The seed of Abraham. Семя Авраама. Yeah. The seed of a woman. Семя женщины. Yeah, in Genesis 3. Бытие 3. Yeah. The famous messianic prophecy about the seed of a woman will step on the head of the snake. Самое известное мессианское пророчество станет на голову, поразит голову. So the word seed врага. Поэтому слово семя can mean seed of a plant. Может означать семя растения. And it can mean people. Также может означать людей, народ. Right? Да. Mostly seed means people. В основном семя означает людей, народ. So when Yeshua said the smallest seed, когда Иешуа говорит самое маленькое зерно, семя. The Jew that knows the Torah, еврей, знающий Тору,
His mind, where does it go? Where does the mind of a Jew go immediately when he hears the smallest seed? Что сразу же вспоминает еврей, когда он слышит слово семя? No. He goes to Deuteronomy chapter 7. Он возвращается к Второзаконию, 7 главе. Because there it says, you are the smallest of all the nations of the world. Потому что там сказано, что вы наименьший народ из всех народов земли. And that's why God chose you, because you are the smallest. И вот поэтому Бог избрал вас, потому что вы наименьший. And why does he use mustard? И почему он использует пример горчичного зерна? Because the Jewish people have never been had the reputation of being sweet. Потому что у евреев никогда не было репутации приятных, сладких. Yeah. They've always had the reputation of being sharp. Всегда у них была репутация остряков. And aggressive. Острых, агрессивных. Yeah. And strong. И сильных. Yeah. Strong taste, I mean. Сильный такой вкус, я имею в виду. Yeah. We are not a pleasant nation. Мы неприятный народ. So when Yeshua says, говорит, the kingdom of God is like a mustard seed. Что царство небесное Божье как горчичное зерно. That will grow. Которое растет, будет расти. Everybody around him that was not Roman. То все окружающие его люди, которые не были римляны, все, которые были частью того революционного движения, сразу же понимали, что это израильский народ, который не сладкий и в угнетении римлян. And he says it will grow. И он сказал, что оно вырастет. And become a great big tree. И станет большим деревом. And on that tree all the birds of the air will nest. И на том дереве все птицы небесные будут видеть гнезда. What is Yeshua talking about? О чем Иешуа говорит? He's quoting scriptures. Он цитирует Писание. And the Jewish people that know the Torah and know the prophet immediately understand what he's saying. Евреи, знающие Тору, знающие пророков, сразу понимали, что он говорит. What is he quoting? Anybody know where he's quoting from? Что за место он цитирует? Кто-то знает? He's quoting from Ezekiel the prophet. Он цитирует пророка Иезекииля. Open Ezekiel 17. Откройте Иезекииля 17 главу. And read verse 22-23. Иезекииля 17:22-23. Так говорит Господь Бог: и возьму я с вершины высокого кедра и посажу, с верхних побегов его оторву нежную отрасль и посажу на высокой величественной горе. На высокой горе Израилевой посажу его, и пустит ветви, и принесет плод, и сделается величественным кедром, и будут обитать под ним всякие птицы, и всякие пернатые будут обитать в тени ветвей его. Do you see the connection? Видите взаимосвязь? А? Да. I want to teach you something that I learned in Korea. Хочу научить вас чему-то, чему я научился в Корее. When I'm in Korea and I'm teaching, когда я учил в Корее, even very large crowds of thousands of people. Даже когда там тысячи людей присутствуют. And I ask to read the text. Я прошу их прочитайте текст. They all read the text at the same time. Они все одновременно читают все вместе вслух читают стих или место отрывок. And that helps. И это помогает. Because if one reads. Потому что если когда сам по себе читаешь. It doesn't mean that all of you are paying attention to what is being read. Это не значит, что все вы обращаете внимание на то, что читают. So all of you read together verse 23. Поэтому все вместе давайте начните читать, прочтите 23 стих. Посажу его, и пустит ветви, и принесет плод, и сделается величественным кедром. И будут обитать под ним всякие птицы, всякие пернатые будут обитать тени ветвей его. Okay,
Very good. Очень хорошо. But notice that Yeshua is quoting the last part of verse 23. Заметьте, что Иешуа цитирует вторую часть 23 стиха. He's not talking about mustard seed at all. Он вообще не говорит о горчичном зерне. And he's not talking about a mustard plant. И он не говорит о горчичном растении. Remember, every parable has a secret. Помните, что в каждой притче есть тайна. And secrets are for people that should understand them to understand, and those that don't need to know not to understand. И тайны нацелены на тех, кто может понять, а кто не должен знать, он не поймет, и как бы ему это не надо. Right? Да? That's the nature of a secret. Вот в чем природа секрета, тайны. So what is Yeshua telling in this parable? Поэтому о чем Иешуа говорит в этой притче? He is not talking about faith at all. Он вообще не говорит о вере. He's talking about the kingdom. Он говорит о царстве. And he says right now the kingdom is small. И сейчас царство маленькое. And bitter. И горькое. But we have wonderful promises in the prophets. Но у нас есть замечательное обетование с пророков. That this small seed, these small people, что это маленькое семя, этот маленький народ, will grow, вырастет, and all the goyim, all the nations of the earth, goyim, все народы земные, will come and nest in its branches, прилетят и поселятся в его ветвях. So if people are idiots, поэтому если люди идиоты, don't pay attention to what they read. И не обращают внимания на то, что они читают. They'll think that this parable is about faith. Они подумают, что это притча о вере. Yeah. But he's not talking about faith. Но он не говорит о вере. He's talking politics. Он политически говорит, о политике. Yeah. And the politics is, right now we are small. И политика вот в чем заключается. Сейчас мы маленькие. Bitter. Горькие. But God's promises will be fulfilled. Но Божьи обетования исполнятся. All the nations that now persecute us will come and nest under our branches. Все народы, которые сейчас преследуют нас, прилетят и поселятся в наших ветвях. It's a very strong parable. Это очень сильная притча. It's also funny. Также очень смешная. People who know the Yeshua and know the culture. Люди, которые знали Иешуа, знали культуру, can laugh at it. Вообще посмеялись они. They would say, what a silly thing is, you know, that we are right now a small bitter nation. Потому что они подумали, like the mustard seed. Как это сейчас мы маленький народ, горький народ, как горчичное зерно. Another very strange parable in the same set is about a woman that had 10 coins. I think it's verse 32. Такая же странная притча о женщине, у которой было 10 монет. Right? Да. And she lost how many? И потеряла на сколько? Одной. Одну. And what does she do? Что она делает? Because she lost one of her coins. Потому что она потеряла одну из своих монет. She cleans the whole house. Она начинает убирать во всем доме. And she finds the coin. И находит монету. And when she finds the coin, what does she do? И когда она находит монету, что она делает? She goes around the whole neighborhood inviting everybody to a big party. Она идет, собирает всех своих соседей на вечеринку погулять. And they all come to her house to celebrate, отпраздновать. That she lost her own coin. То, что она потеряла свою собственную монету. She found her own coin. Нашла свою собственную монету. And she probably spent 10 times more than one coin to make a party for the whole neighborhood. И, наверное, она в 10 раз больше потратила, чтобы гулянку устроить для всех соседей, чем ту монету, которую она одну нашла. She didn't gain anything. Ничего она не приобрела. She lost her coin. Потеряла монету. And she found her coin. Нашла свою монету. And yet she spent more money. И потом еще больше денег потратила. Than the one coin to invite all the people for the party. Ради этой одной монеты, чтобы остальных людей пригласить на гуляние. It's also a parable of the kingdom. Это также притча о царстве. It's also a political parable. И это же политическая притча.
the woman was stupid in reality terms. Можно сказать, в настоящей бы жизни она была бы как бы дурой. Но если бы так посмотреть. You lost your coin. Потеряла свою монету. You worked all day, cleaned the whole house to find your own one coin. Весь день еще работала, чистила дом, убирала везде, генеральная уборка, чтобы найти эту монету. Why are you so stupid now to go and make a big party for the whole neighborhood that you found your own coin? Ты что такая ненормальная, такая глупая, пошла еще потом всех соседей пригласила погулять, отметить находку. It's a little bit funny. Это немножко смешно. Right? Да. What is Yeshua talking about? О чем Ишуа говорит? Yeah. Think about politics. Политику представьте себе. Don't calculate the price of the final celebration. Не надо исчислять цену либо стоимость последнего празднования. Do your work. Окончательно праздновать. Делайте свое дело. You are to blame in the first place for the condition that you're in. You are to blame. You have the blame for the condition that you're in. Во-первых, на вас висит вина за то состояние, в котором вы находитесь. Nobody else is to blame. You lost your coin. Никого винить. Ты потеряла монету свою. You have to find your coin. И ты должна найти свою монету. Even if you have to clean the whole house, you find the coin. Даже если нужно убрать всем доме. But when you find it, найди монету, и когда найдешь монету, it will be a celebration for everybody, and the price will be worth it. То это будет празднованием, праздником для каждого, и это будет стоить того. Все, что ты затратишь. That's a very political statement. Это политическое заявление. So let me summarize my point now. Сейчас я подсуммирую то, что я хотел сказать. Language has many levels of understanding. В языке есть много уровней понимания. There is the face value. Есть поверхностное понимание. Simple. Простое. The words mean what they mean. Слова значат то, что они значат. But words have a second level. Но также есть и второй уровень понимания слов. A hidden meaning. Скрытое значение. A hidden meaning that is decided by the circumstance, the time and the place. Скрытое значение, которое определяет обстоятельства, время и место. Every word can have the same at least these two levels. И в каждых текстах, в каждых словах могут быть, по крайней мере, этих два уровня понимания. I can say to my wife, "Ay, what a stupid idiot I am." Я могу сказать своей жене, о, какой я глупый идиот. And my wife will understand it. И моя жена поймет это. And she'll say, "You're not an idiot at all." И она скажет, ты вообще не идиот. You made a mistake, but you're not an idiot. Ты сделал ошибку, но ты не идиот. I can say the same statement. То же самое заявление я могу сделать кому-то, сказать эти же слова. And they'll say, "Yes, you are an idiot." Я не скажу, да, ты идиот. I can say the same thing on a stage in a stand-up comedy, and everybody will laugh. Я могу сказать эти же слова где-то в театре, время комедии какой-то, и все будут смеяться. Do you understand what I mean? Вы понимаете, о чем я говорю? Place and time. Место, время и обстоятельства обладают силой изменить значение слов. The same words can mean something totally different in another location under another circumstance. Те же самые слова могут иметь абсолютно другое значение в другом месте и при других обстоятельствах. The same words can mean something completely different in a different type of literature. Те же самые слова могут значить абсолютно что-то другое в разных видах литературы. If you read a newspaper, если вы читаете газету, which in English would be called prose, проза. Проза это. Yeah. And you read poetry. Или же читаете поэзию.
the same words can have totally different meaning. То одних и тех же слов могут быть абсолютно разные значения. If I read in the prose, если я читаю прозу, that Indiana Jones went to look for the pink finger of dawn. Что Индиана Джонс пошел в поисках розового пальца. Of the dawn. Dawn. Dawn means when the sun is rising. Розово. Pink finger of dawn. Pink finger of dawn. Dawn is the sunrise. Sunrise. Розовый палец восхода. Yeah. Солнца. No? Then if it's in prose, тогда, если это в прозе, I'll say the guy is stupid. Я бы сказал, да, он идиот, дурак. But if I read Homeros, но если the Iliad, Iliada of Homer, если я Гомера читаю, Илиаду, Greek, very famous Greek writer, очень известный греческий писатель, yeah. And it's poetry, и это поэзия у него такая. Yeah. Then I said, what a beautiful statement, what a beautiful description. То я бы сказала, о, какая красивая фраза, какое красивое описание. I am not looking for any fingers. Тогда я никаких пальцев не буду искать. Because I understand this is poetry. Потому что я скажу, это поэзия. Words in poetry have different meaning than words in prose. Слова в поэзии обладают другим значением, чем слова в прозе. And words in legal documents, in books of law. И также слова в юридических документах. Have different meanings than words in prose or poetry. Также обладают другими значениями, чем те, которые бы использовались в прозе. The type of literature. Также это тип литературы. Makes a difference in the meaning of the words. И тип литературы влияет на значение слов. Okay, so words can have different meanings. Поэтому у слов могут быть разные значения. They can have secrets embedded in them. И в них могут быть заключены тайны. And they can have hints. И также могут быть разные намеки. That only people who should understand them understand them. Так что поймут только те люди, которые должны понять. Like I want to eat spaghetti in La Casa Italiana. Подобно тому, что я пошел покушать спагетти в La Casa Italiana. Yeah. To me it was a hint. Для меня это был намек. Yeah. That he wants to get out through Italy. Что он хочет через Италию уехать. Do you understand? Вы понимаете? So words have plain meaning. Поэтому в словах есть простое значение. They have a hidden meaning, secret. Скрытое значение, тайное They значение. They have a hint. Есть намеки. And they can have a homily, in other words, a meaning that is decided by the setting. И также есть значение, которое определяется окружением. In Hebrew it's called pardes. Пардес на иврите. Write pardes on the Напиши pardes. Пардес. You can write it in Russian. На русском можно. You can write it in Hebrew. Yeah. Можно на иврите, можно на русском. С. Самех. Yeah, Pardes, very good. These four, Pardes actually means an orchard. Orange orchard. Получается, Пардес означает апельсиновый сад. Да, висад, да. Сад. But we are using the Pardes. И когда мы используем Пардес? For these four kinds of understanding of a text. Для этих четырех уровней понимания текста. The, right below the P. Под P напиши. Shat. Shin, Taf. Напиши. Сот. Under, Shat. Tough. Yeah. The other kind of tea. Pshat. Pashut. Tet. Yud tet. Yeah. Pshat. That's it. Pshat. Pshat. Under the R, above the R, above the resh, remez. Memzain. Remez. Memzain is okay. Remez.
That's it. Zayin. That's right. The other way. That's Gimel, the other way. The other side. That's it. That's it. Remez. Zayin, that's it. Remez. The Daled Drash. Drash. And the Samech Sod. Vav, yeah, fine. Sod, okay. These are the four understandings, the four main understandings of a text. Это четыре основных уровня понимания текста. Now, every biblical text, every text. В любом тексте, в любом библейском тексте. But especially every biblical text. Особенно относится к библейским текстам. Has these four levels of understanding. В них находятся эти четыре уровня понимания. Drash. And Sod. Okay, we take a break now. Перерыв делаем сейчас.